Если вы заметили, что ваш кот делает вот так, то вам может показаться, что его вот-вот вырвет. Но на самом деле так выглядит кашель у кошек. И если он повторяется часто и регулярно, это повод обратиться к врачу. Котик на видео, Геннадий, недавно начал кашлять, и мы поехали к ветеринару. Геннадию сделали рентген легких, по результатам которого врачи сделали вывод, что у кота астма. Геннадий уже очень давно в нашем фонде, и все это время он принимает гормональную терапию. Раньше он принимал лекарства раза 2 дня, а теперь это же лекарство требуется принимать каждый день. О том, как вы можете поддержать лечение Гены, написано в описании. И спасибо, что помогаете бездомным животным вместе с нами.